зараз туди. Бывает все на свете хорошо, в чем дело сразу не поймешь. А просто банный день пришел. Ходи, не бойся, выходи, не плачь. Нормальный банный день мелькнет в толпе знакомое лицо и девичьи глаза. А в них полетит новое кольцо. Озеро, камни, вот что это, изумительно. О, морда красная. Но у тебя всегда красная. Верхний сезон открыт. Где повторить? Сказка. Кря. Кря. Расскажи, приятно было, Оля? Да, меня парило много мужчин, было приятно. Честно говоря, баня была вот. Всем баням баня. Видите, я не одета. Так, ну так нам интересно очень тебя неодетую заснять. Вот, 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 вот. Очень даже красивые ножки, чистенькие. Ты не похвалишь, никто не похвалит. Чистенькие, красивые ножки. Я не знаю, кто там вязал веники, но они почему-то нам не развалились. Да? Наверное, крепкое молодое тело никакой веник не выдерживает. Вот именно. Ясно, с легким паром. Молодой человек. Не масил. Так, на что вас не масил? На интервью. Так. Лена. А на все остальное, там, палатку подмести, пропылесосить? Не вопрос. А одной левой? Одной левой, да. Значит, только на интервью нет. Ну ладно, с легким паром. Спасибо. Ну, Игорь, как помочь? С легким паром? Спасибо. Конструкторам, лучше, чем туристская баня, ничего нету. Это, с легким паром. Спасибо. Потому что ты была красивая, а стала вообще. Ты что, родилась только что или что? Нет, а? Я готовлюсь. Готовишься родиться? Ясно. И жизнь начнем заново. Хорошо, что я делаю аборт и начинаю жизнь сначала. Ну что ж, желаем тебе успехов. Анатолий, я хотел сказать, с легким паром. Спасибо. И эхо привычно отозвалось. Мать, мать, мать. Вообще, спасибо тебе за предоставленную территорию. Вот, и за идею, и, да, и за пар. Огромное спасибо. На здоровье. Почему мы тебя не видели? Ну вот так вот случилось. Завидуем молча. Валя, не надо завидовать. Я тебя прошу, там еще осталось много пара. Нет, в следующий раз. В следующий раз, да? Обязательно. Обещаешь, обещаю. Да? Все. Обещаю. Все. Все записано, Валя. Зафиксировано. Зафиксировано. Я поняла. Все. Я отверчусь. Хорошо. Ну как вообще банька-то? Да, банька, я вообще банщик, но это всем баням баня. Все, только из-за одной бани можно ходить в эти походы. На построение экипажей. Становись. Так. Скорей. Равняйсь! Смирно! Внести знамя фирмы Октавы Вереска Экстрим. Равнение на знамя! Равнение на знамя! Рук почета! Жень, не туда! Внимание! Закапывай! У нас
4 человека впервые прошли полным маршрутом. Выйти из строя Олегу, Дмитрию, Славе, Наташе. 5 шагов. 5? Да. А Сергею? И Сергею. Туристоводники! Клятву туристоводников! Вы говорите, клянусь. Да. Туристоводники! А? Клянутся! Клянемся! Любить природу, как родную мать! Клянемся! Кушать, чтоб пузо лопало! Клянемся! Рыбачить! Охотиться, но не браконьерчивать. Клянемся. Все. Все. Клянемся. Клянемся. А сейчас... Клянемся. А сейчас слово представляется с действием самому опытному старому туристу Акшакалу всех наших походов Юрику. Я говорил, они повернулись, все остались буквой З. Это как? Вот так. Новички. Вот так повернулись. Давай я. Первый подходит. Еще и подходи. Все? Пошел. Еще. Давай. Надо посильнее. Следующий. Группа новичков принята в нашу команду. И мы их приглашаем на новые наши водные маршруты. Ура! Ура! Наш Юнга придумал название нашего корабля. Какое название корабля? Весло им надо в руки дать. Весло. Где весло? Военная звезда. А где весло? Защита этого корабля мы доверяем нашему Юнге. Наша армия родная стережет покой страны. Чтоб росли мы, бед не знали, чтобы не было войны. Браво. Экипаж молодцы. Закончил свое представление. Занят места. Автор идеи и песни Женя. Я нашел их. Я в байдарочке сижу и весло мне шевелю, головою кручу, все вокруг я вижу. Ночные призраки. Поздней ночью в небе одна, так соблазнительно светит луна. И я бы хотел для вас с небес ее достать. Но как мне быть? Ведь ночью-то нужно спать. Ну, а назвали мы наш экипаж, может быть, несколько стандартно, не Титаник. Потому что наш девиз — мы никогда не тонем. Но не потому, что мы то, что вы подумали, а потому, что нормальные люди в водные походы ходят. Вот идет по свету человек-чудак, сам себе чему-то улыбаясь. В голове его какой-нибудь пустяк, в сердце вечно что-нибудь не так. Приходит время, приходит время, с юга птицы прилетают. Снеговые горы тают, и мне до сна приходит время, приходит время, люди головы теряют, и это время называется весна. Сколько сердце валидола мне лечим, все равно сплошные перебои. Сколько головой стену не стучи, не помогут лучшие врачи. Приходит время, с юга птицы прилетают, с
Стриговые горы дают, и не до сна приходит время. Люди головы теряют, и это время называется весна. Парам-парам-парам-парам. Поезжай в Австралию без лишних слов. Там сейчас как раз в разгаре осень. За полгода ты без всяких докторов снова станешь весел и здоров. Приходит время, снегом птицы прилетают, снеговые горы тают, и не дастся. Приходит время, Что дальше-то? Лоза. Под музыку уходим. Я тоже присоединяюсь. Да. Да, и как там поется про... Замкнем, чувствую себя минимум Аллой Пугачёвой. Я бурбаш. Happy birthday to you.